Многие спрашивали, как собрать стиральную машину. При помощи двухстороннего скотча мы фиксируем ватный диск к барабану. Заранее в основе подготавливаем окошки, через которые ватный диск будет стирать. Потом при помощи шила делаем симметричные отверстия в барабане и в самой стиральной машине. Это делать очень удобно, так как на деталях нанесена разметка. Далее соединяем всю конструкцию при помощи фурнитуры. В наших магазинах она называется украшение на прокол. Представляет из себя штыречек с основой, сверху одевается шляпка. Вставляем штыречек в основу. Далее прикрепляем барабан и фиксируем все это шляпкой. При помощи разборной фурнитуры у вас всегда есть возможность снять ватный диск и при помощи двухстороннего скотча прикрепить новый, собрать и работать дальше.